Нову економіку, про яку ви кажете, побудувати з старими людьми, зокрема в уряді. Так я пригадую, ви вимагали свого часу відставки прем'єр-міністра Азарова. Так, я хотів би ще нагадати, що останні дні ми чули заяви лідерів опозиції стосовно зустрічі з президентом Януковичем. Вони хочуть зустрітися і обговорити найбільш важливі моменти поточного життя. Так по-перше, чи хочете ви зустрітися з Януковичем? І по-друге, що дасть в даному випадку, якщо буде звичайно відставка Азарова? Адже ми знаємо, що власне він не є самостійною фігурою, яка впливає на політичні економічні події в країні. Всі події вони диктуються з адміністрації президента. Що дасть відставка? Перше. безусловно, встреча с Януковичем нужна представителям оппозиции для того, чтобы открыто, ясно обозначить те критические точки и критические моменты, которые свершились за последние два года. Безусловно, это арест Юлии Тимошенко, Юрия Луценко. Когда лидеры оппозиции находятся в тюрьме и делается вид в стране, что это якобы нормально, здесь нельзя на это спокойно реагировать. Я в целом обратилась к Комитету сопротивления диктатуре, к оппозиционным партиям, что... Хорошо, нас поддерживает сегодня Европа, поддерживает Америка, но мы внутри страны должны максимально мобилизовать сегодня наших сторонников. Я договорилась с гражданскими лидерами о том, что готовы проведения единых совместных акций, э, ультиматума с требованием освобождения Тимошенко, с требованием освобождения Луценко до выборов. То есть мы должны заявить свою политическую, гражданскую позицию в стране. Без свободы э, политических никогда не будет свобод экономических. Поэтому встреча нужна и должен быть и ультиматум, и должна быть четкая позиция. То, что касается отставки Азарова. Правительство, которое привело состояние экономики в стране в кому правительство, которое сегодня не чувствует никакой ответственности, они варварским способом относятся к промышленности, к предприятиям, к людям, сокращаются рабочие места, сокращается малый бизнес, сокращаются заработные платы. И они абсолютно никакой ответственности за это не несут. Они чувствуют вседозволенность, они не понимают, что происходит реально в стране, и они занимаются занимаются сегодня реальной фальсификацией экономических показателей. С одной целью, чтобы не поднимать пенсии, не поднимать заработные платы, не повышать социальные стандарты, а людей держать в таком полуголодном сегодня состоянии. Поэтому я и зарегистрировала постановление в отставке правительства Азарова. В Комитете сопротивления диктатуры мы обсудили этот вопрос. И на заседании комитета была высказана поддержка, что нам нужно добиваться отставки правительства. Нам нужно сегодня продемонстрировать в парламенте, а согласно Конституции, собрав 150 подписей, которые есть в оппозиции, мы можем поставить Азарова на трибуну и заставить его отчитаться и поставить вопрос на голосование в парламенте. И показать людям, что оппозиция сегодня может не только словами, не только встречами, но еще и реальными действиями призывать данную власть к ответу. Потому что, иначе, не действует мы тем самым способствуем их безнаказанности и той э, разрухи, которую они приводят сегодня в страну в целом. По э, экспертной оценке агентства Bloomberg Украина находится э, второй в мире э, по угрозе дефолта. И я считаю, что не реагировать на такие вещи нельзя. А украинские пенсионеры сегодня уже находятся в состоянии дефолта, потому что выжить на 800 гривен даже теоретически сейчас уже невозможно. Поэтому здесь откладывать нельзя это время, нужно требовать отставки, нужно назначать не политическое правительство, и сейчас уже оппозиция должна предоставить, кто будет в новом правительстве после победы в парламентских выборах. И люди должны знать, вот будет новое правительство, вот программа новая экономика, новая страна, новый план действий, вот новое качество политики. Тогда мы получим доверие людей, а иначе э, наша бездеятельность э, приводит к тому, что люди не доверяют сегодня абсолютно всем политикам, и э, тогда изменить ситуацию, э, выиграть на выборах будет достаточно сложно, э, потому что нужно объединиться между собой и объединиться сегодня с народом Украины. Павел давайте эту идею в контексте всей нашей... Розмови згадаємо ще останні призначення, які відбулися на горі нашої влади. Як ви оціните ці останні зміни? Зокрема, в економічно-фінансовому блоці уряду так, це і посада міністра фінансів першого віце-прем'єра, знову ж та рокіровка, так яка відбулася з РНБО Клюєва. От про що на вашу думку свідчить також оця така тривала пауза з призначенням міністром економіки? Знаєте, це зараз знову йде латання дир, но переміни мінства гайма. Сумма не поменяется. То есть девиз действующей власти очень хорошо сказал один из экспертов э, на свободе слова. Э, девиз, все, что можно украсть сегодня, не нужно откладывать на завтра. Поэтому перемены в правительстве, э, девиз этой власти не поменяется. И такие точечные перестановки ⁇ это исключительно передел сфер влияний, но никак не изменение в целом экономической политики и государственной политики. Поэтому я считаю, что такие точечные изменения не приведут никаким глобальным улучшениям. Поэтому и настаиваю, что они должны все оптом уходить в отставку, что должно быть неполитическое правительство до парламентских выборов, которое как минимум стабилизирует ситуацию и не допустит э, антисоциальных э, таких вот э, неадекватных действий. Э, Якоїсь прямо жорстокості по отношению к людям, і вже осенью ми тоді зможемо послідувати ясно реалізовувати новий план розвитку економіки. Панідалі. От у квітні, наскільки я э, знаю, ви плануєте презентувати нову економічну модель розвитку України, яка називає, так і називається власне, нова країна. Це я так розумію, буде частина вашої передвиборчої кампанії? Наша задача сьогодні. сконцентрировать все усилия для того, чтобы использовать все самые новые, самые эффективные механизмы по развитию экономики в стране. Как я уже говорила, сейчас хуже стали жить как в Донецке, так и во Львове. Люди стали жить хуже во всей стране. И наша основа, наша идея, положенная в основу программы «Новая экономика», «Новая страна» — это непосредственно изменение качества жизни людей в стране, это изменение личной экономики. И, безусловно, мы на этапе подготовки этой программы привлекли экспертов, привлекли лидеров мнения, привлекли людей дела. Уже более 50 мы провели рабочих групп во всех регионах Украины. Сейчас обрабатываем все данные и то, что сейчас в основу легли народные реформы, подготовленные гражданскими лидерами. Я считаю, что эта программа должна объединить все оппозиционные политические партии, что на фундаменте перспективы развития и благосостояния каждого человека мы должны построить новую страну и новую экономику. А в апреле месяце мы уже презентуем пошагово концепцию видения развития и какие результаты будут для каждого человека. Наша задача, чтобы каждый человек увидел себя программе, увидел, какие для него будут последствия, чтобы он принял, принял участие в разработке этой программы, чтобы это не был код в мешке, как обычно это происходит во время избирательных кампаний, а чтобы это была дорожная карта развития Украины, улучшения благосостояния каждого человека. Поэтому и ведется такая серьезная, глобальная, детальная работа с привлечением сегодня тоже более тысячи людей, которые принимают активно участие в разработке этой программы, гражданские лидеры, активисты, эксперты, ученые. И я уверена в том, что вместе все мы сможем эту ситуацию изменить. И поддержав эту программу, мы сможем серьезно и в достаточно короткие сроки изменить экономическую ситуацию, экономику каждого человека уже этой осенью. Дякую вам за розмову. Дякую. Я нашим глядачам нагадаю, що ми розмовляли з народним депутатом України, лідером УСДП Наталою Королевською.